Значит, первый заместитель министра молодежи и спорта Украины, Федерации Лег Атлетики Украины Игорь Гоцул, финансовый директор коминатора Запорожья Сталь Руслан Башков, начальник управления молодежи физической культуры и спорта Запорожского администрации Наталья Власова, Владимир Евгеньевич Лобанов, президент Национального областного отделения Олимпийского комитета Украины и Анна Гацков-Федусова, рекордсменка Украины по метанию копья. Мы будем сегодня говорить о развитии спорта и в первую очередь в Украине, конечно, в первую очередь о легкой атлетике, о базах подготовки, о развитии этой базы и о достижениях спортсменов и, наверное, о их планах и, и на, скажем так, на будущие победы. Давайте будем говорить громко. Одной из ценностей комбината Запорож Сталь является развитие здорового образа жизни и развитие спорта как в городе, так в области, так и в Украине в целом. Мы совместно с Федерацией легкой атлетики Украины в апреле 2013 года подписали меморандум о сотрудничестве. И за эти два года комбинат Запорож Сталь выполнил большинство пунктов. Так, основной, основной смысл меморандума сводится к Помощи в организации материально-технической базы для проведения тренировок, а также соревнований международного уровня в городе Запорожье. К этому добавляются еще организационные моменты по организации соревнований и различных спортивных мероприятий. За два года комбинат инвестировал в спорт порядка 20 миллионов гривен. Непосредственно на выполнение пунктов данного меморандума более 7. Так, э, на сегодня в манеже, в манеже комбината «Запорожсталь» уже Модернизированная система витражей, окна. На сегодня стоит новый звук. Установлена система фотофиниш новая. В настоящее время заканчивается работа по модернизации системы отопления и независимого теплоснабжения. Это не предел. Естественно, комбинат будет выполнять в дальнейшем взятые на себя обязательства и всячески поддерживать развитие материально-технической базы в городе Запорожье. Но материально-техническая база – это не все, поскольку э, за 2014 год в Манеже Запорож стали было проведено порядка 18 соревнований, из которых 8 – это были Кубки Украины и чемпионаты. В, в общей сложности э, в соревнованиях, проведенных в Манеже, поучаствовало более 5000 спортсменов. Мы не ограничиваемся только соревнованиями, мы идем дальше, мы поддерживаем спортивные организации города, так комбинатом было направлено более 800 тысяч гривен на поддержку спортивных организаций города, на участие в соревнованиях, на проведение таких соревнований. Дополнительно к этому комбинат Запорожсталь на безоплатной основе представляет манеж, предоставляет манеж для тренировок ведущих спортсменов области, ведущих спортсменов города, детских коллективов, спортсменов инспорта. Более того, мы поддерживаем спортсменов индивидуально, и в 2014 году 10 спортсменов получали индивидуальные стипендии от Комбината Запорожь Сталь. Естественно, профессиональная часть стороны спорта ⁇ это лишь одна сторона медали. Вторая сторона медали ⁇ это популяризация активного образа жизни среди коллектива, среди трудящихся комбината. И здесь мы тоже стараемся делать максимально возможные... Инициативы. Так у нас в этом году будет 66-я Спартакиада кабината. Традиционно в Спартакиаде принимает более 4000 сотрудников участия. Мы надеемся, это количество будет только увеличиться со временем. В общем, мы на месте не стоим. Всячески поддерживаем развитие спорта, поддерживаем развитие здорового образа жизни в городе, в области, в регионе. И Будемо в дальнейшем прилагати максимальные усилия для е, даного розвиття. Шановні представники засобів масової інформації, шановні колеги і друзі, е, дякую вам за е, те, що ви цікавитесь і висвітлюєте е, події легкоатлетичного життя. Ми з задоволенням, вкотре вже приїздимо в Запоріжжя, в манеж, який з кожним роком стає все краще і краще. Це відбувається тому, що є воля, є бажання, є розуміння важливості цієї справи в керівництва комбінату. Той, Меморандум, який ми підписали, і е, про який вже йшлося, він дійсно е, працює, він е, дає свої результати, і е, обидві сторони вже відчувають ну, задоволення від такого співробітництва, е, е, вирує спортивним життям манеж. Він, він змінюється. Ті, ті зміни, які відбулися, вже е, дозволяють нам говорити про те, що цей майнеж відповідає е, відповідає міжнародним стандартам. Е, спортсмени, які є, е, які тут тренуються, які сюди приїздять, вони роблять це з задоволенням, вони отримують е, максимум можливого. Це особливо важливо в такий важкий для країни час. Це особливо важливо, коли, коли навіть в такий час ми знаходимо в собі сили, знаходимо в собі бажання думати про майбутнє, думати про майбутнє, покоління. і це дає надію на те, що наша країна і далі буде розвиватися. Ми робимо все, що від нас залежить, для того, щоб був наповнений манеж спортивним легкоатлетичним життям. Ми Ну, з величезним задоволенням сюди їдемо і з величезною подякою ще раз і ще раз, я дякую нашим е, друзям з е, керівництва комбінату, які от стільки роблять для е, нашого виду спорту, для інших видів спорту. Тому е, закономірно, що Відтепер цей манеж вже став базою олімпійської підготовки національних збірних, і це визнано національним олімпійським комітетом. І сьогодні ми з задоволенням прапор національного олімпійського комітету вручили цьому спортивному комплексу Запоріжжя. Що стосується легкої атлетики і цього чемпіонату, тобто командний чемпіонат України. Завжди починає легкоатлетичний сезон. Незважаючи на всі складності, незважаючи на всі негаразди, які є, 450 спортсменів приїхали в Запоріжжя для того, щоб сперечатися за першість командного чемпіонату. І цей сезон буде дуже насиченим і дуже важливим. І тому, що в березні нас очікує чемпіонат Європи в приміщенні, а в серпні чемпіонат світу в Пекіні. І тому, що цей сезон передує вже безпосередньо олімпійському сезону. В цьому сезоні наші спортсмени виконуватимуть олімпійські нормативи, наші спортсмени вноситимуть останні корективи пов'язані з підготовкою до змагань. І вже виход, виходитиму, так би мовити, на, на фінішну пряму е, олімпійської підготовки. Е, ми дуже сподіваємося, що, е, що ця підготовка буде е, успішною і от така підтримка Запоріжсталі надзвичайно нам допомагає і е, є запорукою такого майбутнього нашого спільного. Успеху. Да, метание, копья, да, метание копья это проводится только на улице. Да. В, в Мукачево будет в конце через месяц чемпионат Украины по да. метаниям зимний, Вы там будете принимать участие? Да, буду. Мы туда готовимся, целенаправленно. Там будет отбор на зимний кубок Европы по метаниям. Была информация, что у вас травма, или это неправдивая информация. Ну, есть маленькая, но я думаю, это все излечимо, это пройдет до чемпионата. На олимпийский цикл, как отбор на Олимпиаду, норматив, когда вы собираетесь да. Ну, я думаю, в ближайшее время. Что, силы все чувствуете? Да, хорошо. Э -э какая команда вообще количественная планируется на Прагу? На чемпионат Европы, заявление? Да, на чемпионате Европы мы планируем приблизительно где-то 28 спортсменов для участия. Наши спортсмены уже активно начали участвовать во всех соревнованиях и всеукраинских. Начинаем всеукраинские соревнования серии вот с командного чемпионата Европы, то есть с командного чемпионата Украины. Многие спортсмены уже участвуют в международных соревнованиях по, по миру. Уже довольно-таки есть хороший результат. Уже Андрей Просенко прыгнул 2.30. Вот. Поэтому как бы, вот с этих соревнований в Запорожье мы начинаем как бы, отбор нашей команды. И будем смотреть всегда традиционно соревнования в Запорожье. Это больше шанс молодым спортсменам, которые э, могут себя показать здесь. И тренерскому штабу заявить о себе, для того, чтобы мы э, еще дополнительно, может быть, обратили на них внимание. Вот. И поэтому вот Запорожье у нас как бы это такой традиционно, традиционно зимний старт. И в этом году приятно удивили хозяева. Это и теплый манеж у нас, и на улице, в принципе, тоже погода теплая. И, и полностью организация соревнований, все это, можно сказать, ну, очень радует на высшем уровне. Все спортсмены, тренера довольны расселением Запорожья Запорожье. И вообще, такой, можно сказать, теп, теплой уже домашней обстановкой. Все с радостью сюда приезжают и, и будут с радостью приезжать. Еще такой вопрос. А все наши звезды, ну, реальные звезды мировой величины, сейчас Принимают участие в зимнем сезоне или кто-то решил сосредоточиться чисто на лете? Не, большинство наших спортсменов ведущих наших спортсменов они все пропускают зимний сезон, больше акцент на лето. уже Игорь Леня сказал, что вот в этом уже, уже начинается у нас выполнение олимпийских лицензий и все естественно уже сориентированы на, олимпи на, на олимпийские игры. Вот и поэтому зимний сезон как бы так, учитывая то, что не чемпионат мира, а чемпионат Европы, многие пропускают. Но опять-таки зима, это есть шанс молодым показать себя и Заявить о себе.